Мы все часть этой истории. Римские легионеры. Защита или угроза? Иисус Христос. Царь или преступник? Барабва. Выбор разъяренной толпы. Две тысячи лет спустя ничего не изменилось. Чью сторону выберешь ты? 29 апреля в 19.00. Сквер Гамова. Пасхальная реконструкция. Мы воссоздадим пасхальные события, но твой голос будет решающим. У нас в гостях Денис Сердеченко, керівник фонду «Добрий Самарянин та медяник Роман, один із головних героїв Пасхальної реконструкції. Вітаю вас в нашій студії. Вже кожного року це в нас добра традиція зустрічатися напередодні пасхальної реконструкції, тому що у вас завжди щось новеньке є. І я хочу, щоб. Згадали наші глядачі і нам, щоб ви нагадали, як була як проходила перша пасхальна реконструкція, як народжувалась ідея і у що вона перетворилася mm -hmm. на даний час. Так, единий... Ну, в першу чергу, ми християни, і для нас важливі такі збиття, як Рождество і Пасха. Почому? Тому що на Рождество народився наш Спаситель Ісус Христос, а на Пасху он умер воскрес ради нашого оправдання. Естественно, эти два праздника, когда мы стараемся выйти на улицу и рассказать людям о том, что случилось 2000 лет назад. На Рождество мы на Дерибасовской провели достаточно большое мероприятие, где мы рассказывали о рождении Иисуса Христа, упоминали всех героев, которые там были. На Пасху мы хотели рассказать о смерти воскресения Иисуса Христа. Почему родилась эта идея? Потому что на Пасху ты не можешь надуть шарики, ты не можешь сделать народные гуляния. Все-таки Пасха – это время, когда человек должен задуматься а конкретно о Спасителе, о Мессии, о Христе. Естественно, много думали, размышляли, и пришла эта идея. Эта идея не новая в этом мире. Эту идею уже воплощают многие страны, и Германия, и Польша, и Италия в центре Рима проводят такие мероприятия. Естественно, мы загорелись с той идеей, чтобы совершить театр прямо на улице, и чтобы каждый человек мог быть свидетелем, даже участником тех событий, которые произошли 2000 лет назад. Так що так возникла ідея і на Пасху проводити. Ви ось згадайте, будь ласка, вашу першу реконструкцію. Скільки було людей, скільки було учасників, і що буде зараз? Чим відрізнятися буде? Чим так, да, чим відпочиватися? Могу сказати, що кожен рік ми усовершенствуємо і сценарії і можливості. Первый год люди были, ну, крайне осторожны, потому что в СМИ э, пролетела такая новость, что мы будем кого-то распинать. Но когда они убедились, что никого там не собирается распинать, это просто сценка, сценарий, где мы рассказываем основные события Виа Лороса или Дня пути Иисуса Христа, то на вторую пасхальную реконструкцию людей было больше. Люди были заинтересованы, были в костюме то в этом году, я думаю, что будет где-то около 400 человек, я думаю, мы соберем, где будут участвовать люди. Со все актеры 400, да? Нет, не актеры. Ага. Будут актеры, но будут также люди, которые придут, как зрители, которые хотят вспомнить события. Чем уникально это событие или постановка? Тем, что человек может мысленно воссоздать историю. Вот зачем нужны фильмы? Фильм нужен для того, чтобы реконструировать те или иные события и стать, ну как бы частью э, какого-то героя и его глазами посмотреть на события, да? то есть эмоционально пережить определенные вещи, вот как страсти Христовые и там другие. То есть сегодня мы можем быть в Одессе, быть среди живых людей, среди актеров и Ощутить на себе, вот, примерить одежду людей, которые проживали 2000 лет назад, и вспомнить, как Иисус Христос страдал, как Он мучился, ради чего, кто Его крушал, были люди, которые плакали с Ним, были люди, которые кричали Распни Его. То есть, как и сегодня, в принципе, есть люди, которые участвуют, для них это важно, другие смеются, третьи вообще не верят. То есть, и в то время такие же были люди. Вот и многие люди говорили, что они эмоционально просто переживали вот эти события, и для них было что-то новое, ну было приоткрыто э, именно на этой реконструкции. Роман, вспомни, как кем был в первый раз, что будет теперь? Профессийный ну, меня есть, профессиональный актер уже. Сто процентов. Я вот смотрю, что с каждым годом моя роль, она как-то начинает все более расширяться, то есть действий становится больше. Я думаю, что если бы в первый в первый раз мне сказали, что вот Роман Рома, ты будешь вот делать вот то, что ты делаешь уже сейчас, я бы, наверное, сразу отказался. Но поскольку так все это было по нарастающей, я особо, честно говоря, даже как бы не заметил, что моя роль, она уже возросла, потому что вот в данном случае, вот в этой реконструкции, я уже буду там, ну, этим центурионом, который ведет всю как бы процессию, у меня уже есть там и жена появилась в этом, по сценарию, так что как бы все, нам очень расширяется уже ребенок, и, кстати, ему уже лет 7, вот, и все, все очень бурно, вот, а а вначале все начиналось гораздо проще. Я был такой вот жертвой или легионер, который вышел, я не знаю, случайно на базар, так как так оказалось, вот, и встретил главного такого одного из персонажей, это был Варава, который ударил меня просто по голове, я потерял сознание. Вот, это была моя, моя роль вот, на, на то время. Как бы. Сейчас мы в какой-то степени мы повторим, мы повторим этот сценарий, то есть будет тоже Варава, мы хотим представить картину боя Рим Легионеров, которые берут этого ну, преступника, этого человека. Вот и мы как бы хотим ну, воссоздать вот эту вот историю. То есть, ну и я уже так сказать, буду даже вот в роли тоже мы ходим на тренировки с Денисом Петровичем. Mm -hmm. вот И, и сейчас вот у меня уже даже руки немножко побиты, так сказать, я уже погружаюсь в, в то время, так в подготовку, и мы будем так сказать с этим воравой сражаться. До речи, кто вам допомагает? Ось вы тренування, костюмы, сброя. Э, Кто це все делает с вами? Сами робим своими руками. Uh, все гораздо проще, чем воно. Uh, костюмы, uh, которые делаем, ну, 50% мы делаем своими руками. Где-то мы заказываем, что достаточно сложно сделать, например, там, где кузнечная работа. Но если это работа, где можно поработать болгаркой и что-то нарезать, какие-то латы сделать, то, в принципе, это все доступно. Это то есть, каждый делает костюм для себя, да? Так? Угу. Да. Мы потихоньку-то вкратце запустили уже производство щитов римских. Угу. Там трехслойный гнутся специальный из дуба. Це ну, достатньо трудойомка робота. Ми справляємося. А де тренуєтесь? Хто вам допомагає? Це якийсь клуб історичної реконструкції, чи може ви спеціально шукали якогось тренера, який завжди там єдиноборство викладає. Чи... Хто это, що? Це так, є тренер Руслан. Він буде, кстати, варавий, і він, в, ага. в принципі, буде показувати своємість. Тренируемся в парке Победы, там на свежем воздухе, очень удобно. Что еще хочу обратить внимание? Там, что новенькое будет? Будет римский легионер и будет около 11 человек, 10-11, и это уже хорошая манипула, где будет построение, то есть будут показаны на латыни будут команды произноситься, где будут строиться. Естественно, сам, сам процесс, то есть будет э, э, страдание Христа, то есть суд над Иисусом Христом, то есть основное, может быть, действие, это когда суд между Варавой и Иисусом Христом, когда люди в какой-то степени в то время люди выбирали. И сегодня люди ну, выбирают или Христос, или Варава. То есть он был э, национальным идейным представителем, но... Христос, он более представлял идею добра, мира. И, то есть, и сегодня, в принципе, мы тоже стоим перед тем же выбором. Перед тем же выбором. Кому кого мы выберем? И люди могут кричать, как им нравится, могут кричать распни его», могут отпустить его, то есть угу. это будет вовлеченный… Да, интерактив угу. такой. То есть потом самошествие, когда Иисус Христос будет идти, ну, герой будет идти с крестом, и в конце концов покаяние сотника, как это произошло возле Голгофы. Сотник – это офицер, который признал Иисуса Христа Богом, то здесь тоже будет у нас такой фрагмент, где он признает Иисуса Христа Богом. Тот человек, который прошел многие войны и много чего видел в своей жизни, и лицемерие, и предательство, и кровь видел, и он признает Иисуса Христа Богом, признает своим покровителем. То и здесь тоже будет, когда сотник, он признает Иисуса Христа Богом и готов следовать за ним. То есть это такая, знаете, кульминация. В принципе, тот выбор, который каждый из нас должен сделать, за кем он идет, в принципе, в этом и заключается христианство. Выбирая Христа, мы выбираем жизнь вечную. Чи може хтось до вас ще приєднатись, як актор, можливо, чи вам потрібні епізодичні ролі, тому що, може, хтось дивиться і ось ніяк не може дійти до вас і щось зробити, а зараз хоче. хоч. Може, в принципі, прийняти участь честь кожен желаючий, тому що це. Доступно, я считаю, что каждому сделать, может быть, какой-то костюм. Ну, может быть, не все хотят переодеться именно, но вовлечься вот в это все. Можно прийти, это 29. -го апреля в 19.00 сквер Гамова. Можно, конечно, заранее, если подать заявочку, например, позвонить по телефону 063 86 88 117, это я, Роман, можно ставить заявку, допустим, на костюм. Я там, я хочу там, на вот, mm -hmm. часик там, взять, к примеру, костюм. Мы это тоже можем сделать, но ну, просто заранее. Уже в вечер, вот сам, мы стараемся сейчас максимально, у нас где-то порядка 200 где костюмов. Мы рассчитываем, что mm -hmm. еще есть люди, которые готовили себе отдельно костюмы. Это то, что есть в нашей как бы, костюмерке около 200 где-то костюмов. Вот. Мы хотим как бы, максимально их раздать, чтобы каждый, так сказать, оделся и мог перевоплотиться или пережить это все. То есть как человек может пережить, когда он переденется, это более, так сказать, более красочно и ярко, допустим. Ну, и фотосессия обязательно. Так, вот планировались фотозоны, так? Да. Чи будут они и в каких локациях все будет происходить? Фототочек будет достаточно, особенно ну, сама фотосессия начнется после окончания вот этого всего шествия, можно с актерами сфотографироваться, ну и можно и самому сфотографироваться в самом шествии, то есть это тоже достаточно интересно. Хочу просто обратить внимание еще на время 19.00. Некоторые говорят, что это удачное время, некоторые говорят, что поздновато, темнеет рано и там еще. Но скажу, что само действие будет недолго, то есть это где-то 40 минут, ну, максимум, ну, вряд ли час, но где-то 40 минут. Желательно, чтобы заблаговременно, за 15 минут люди пришли, чтобы никуда не... Потому что ну, ждать не будем всех, вот давайте мы еще 15 минут подождем. То есть вовремя оно начинается в 19.00 и начинаются все события. 19.00 почему? Потому что это рабочий день и... Для того, чтобы люди успели приехать, взять детей, взять родственников. И, то есть я думаю, что это достаточно удобное время, причем это Балковская, угол Моисеенко. Это все-таки, если посмотреть по карте, это практически центр Одессы, то есть с любой точки Одессы можно приехать есть много маршруток, так что э, мы ждем, мы ожидаем, что это будет действительно э, хорошим началом пасхальных событий или мероприятий. Не просто там яйца покушать, там э, Пасху какую-то, но чтобы мы все-таки вспомнили события на Пасху, что же произошло тогда, 2000 лет назад. Я еще читала, что вы планировали э, какой-то мюзикл в итоге, по итогам. Да. Чи це буде. Мы планировали, но в связи с тем, что для того, чтобы озвучить оркестр 30 человек и озвучить хор, который около 50 человек, у нас просто не хватило аппаратуры или, скорее всего, финансов на аппаратуру. Вот. Люди готовы, хор готов, был... Ну, є, ну к жаль, по фінансам ми не потім ні потягнули. Тобто, це в майбутніх планах, так да. щоб все ж таки це дуже цікава ідея, і не прощайтесь. Позвучи, з нею. Да, там плюс ще сцена сама, тому що сцена там теж довжна була би там 10 на 12, це огромна. у нас є наша, но вона не така велика, немає ферм, Ну то есть очень много все конечно. У вас ще, ще кожного року я знаю, що якось благодійний такий момент існує? Ви привозите дітей з інтернатів області, як цього року переселенці, діти вони потраплять на це свято? Переселенці будуть, але діти не. Чому? Потому що, по-перше, ну, сложно дітям в праздники, навіть більше взрослим, дім, которые преподавателям, сложно виїхати в праздничні дні из, своїх інтернатів і приютів. все отдыхают, готовятся. То есть в этом возникает... У каждого программа. своя программа. У каждого, да, у каждого своя программа. Так что не будут мы детей... Дети приедут, и я знаю, там некоторые привезут свои детей, но это не организовано, как мы обычно организовываем, там целенаправленно. То есть кто хочет, он сможет приехать, посмотреть. То есть ну, мы уже не организовывается. А переселенцы будут задеяны в постановке, да, так? Да, С угу. и не только люди, даже и животные. Угу, так что скибуются, ски ски да, у нас там где живут переселенцы, мы планируем даже там привезти, чтобы... Костюмы тоже, так? Для тваринок будут. Да. Ну, <lique> ну, <lique> да. ну, они, в принципе, шкура натуральная, <inhib>: <Walking> <laughs> <и Impact> то есть им не надо даже переодеваться. Я не, я не думаю, что они сильно изменились за 2000 лет назад, но, <drying> но э, за 2000 лет, но все-таки оно придаст колорита для фото, І я думаю, що вона усилить ту програму, яку ми хотімо предоставить. Е, нагадайте, будь ласка, куди, коли приходити, і що з собою взяти, якщо людина не може прийти раніше чи домовитись, а хоче ось просто в той день якось доєднатись, якщо mm -hmm. це можливо. Ну, 29 мы уже говорили 29 -го апреля в 19.00 это в сквере Гамова. Это пятница, 29-го. Пятница, пятница, да, страстная пятница. Вот. Балковская, Моисеенко, для того, чтобы больше ориентир был, или завод Шустер, Горбатый мозг как кто знает район, вот, можно будет прийти туда, то есть там уже будет установлен и базар, который мы хотим сделать там, для mm -hmm. того, чтобы, это сказать, показать еще и с этой стороны, вот, и будут и животные, то есть это уже все будет там, ну, на месте, mm -hmm ну незамеченным это не будет, то есть ну, если не придут с вот это можно будет увидеть, э, услышать по крику животных, увидеть по, по тому, что там уже будут строиться различные объекты, где-то уже будут украшены, mm -hmm. вот стоять с собой можно взять, я, э, если заранее прозвонить, то можно сказать, как пошить этот костюм, еще есть время, он mm -hmm. там шьется очень быстро, Денис Петрович, он знает, как это сделать очень быстро, э, буквально несколько швов и все как бы готово Костюми тоді шились проще. Якщо хотя бы як мінімум прийти і пережити, ощутить настоящий праздник что що тогда в время то в И Хочу ще запитати про такий момент акторський Все ж таки, ви взаємодієтесь з таким містичним світом пам'яті і е духовним світом, коли. Е Можете взяти на себе таку роль, варавий, чи Ісус Христос, чи Легіонер. Чи були якісь містичні чи духовні відкриття після того, як людина у той образ себе занурила? Чи може якісь дивні історії після цього, що людина може щось усвідомила після того, як побувала там? Ось ваші відчуття, і, може, ви знаєте про когось ще? Парасов скажи, а потом да. я. Mm -hmm. э, Ну, я скажу лично свои, как бы, переживания, что, э, как минимум, ну, может быть, из-за того, что, э, допустим вот пару раз последних, да, то есть я уже как бы более был задействован в э, самой, как бы в процессе самой, и может быть это и все-таки нес, ну, какой-то был более ответственный, то есть мне э, может быть не совсем это удавалось в силу того, что я переживал за само мероприятие, организовал, но первый раз, когда было, в принципе, нагрузки, так сказать, ну, на меня, может быть, минимальные, для меня было, для меня было, конечно, очень так, ну, необычно, вот именно сама эта вот эта процессия, то есть я когда обернулся назад, вот на все это произошло, что шел впереди, сзади шел Иисус Христос с крестом, там легионеры, люди, которые шли, окружали, кто-то из них плакал, кто-то там наоборот выкрикнул, но это на самом деле меня так вернуло назад в эти две тысячи лет назад, что невольно комок подступил к горлу и даже ну, слезы поступили глазам, то есть настолько это было реалистично, еще такая как бы поднялась такая пыль от всего вот этого, то есть оно настолько было реалистично, для меня это было вновь пережить и вот ощутить то, что происходило когда-то вот 2000 лет назад. То есть и люди, которые были там, то есть женщины плакали от чего? То есть это не просто им они играли свою роль, это люди переживали то, что происходило. То есть картинка настолько реалистична была, что каждый перенесся вот в то время, вот, в то, что происходило. То есть, ну, и у каждого, каждого, я уверен, что если спросить людей, которые были там, у каждого были свои переживания того, что происходило. Я знаю, что это те люди, которые играют особенно роль Иисуса, то они особо трепетно к этому относятся, переживают. И я знаю, что для них, как они говорят, мы чувствуем присутствие Божие. То есть, когда и я знаю журналистов, которые говорили: если бы мы не были журналистами и не исполняли свой долг, мы, наверное, сами там заплакали бы и сами бы растаяли в той атмосфере, в которой мы там находимся. Лично за себя скажу, я как бы в шеренге тоже легионеры иду, то когда ты идешь, я позади обычно иду креста, и когда ты смотришь, вот люди, там толкаются журналисты, кто-то хочет сфотографировать, кто-то это, и легионеры так расталкивают вот это каждого. Это. И оно настолько действительно реалистично, настолько оно вот приближает нас к тем событиям, что волей-неволей ты начинаешь задумываться и переживать те моменты, вот, и пытаешься воссоздать какие-то моменты. Естественно, приходит и переосмысление. Ради чего? Зачем? Почему? То есть ты задаешь эти вопросы. Я думаю, что как раз и религия заключается в том, что мы задавали вопросы. Зачем? Почему? Зачем мне это надо? Почему я христианин, а не там буддист или еще кто-то? То есть мы задаемся вопросами. И Благодаря этим событиям мы еще раз можем задать вопрос и утвердиться, что это действительно для нас важно. Мы можем убедиться, что Иисус Христос есть Бог, мы можем убедиться, что его жертва, она не даром, она помогает мне приобрести гармонию, спасение, благословение. Так что я думаю, что каждый переживет, каждый может так сказать, такие свидетельства именно в этой реконструкции. Тож, якщо є ще що сказати нашим глядачам, є камера і можете звернутись до них, чому вони повинні прийти саме в цей день? Я думаю, що ну. Сами события или то, что происходило накануне, они невольно э, ну, побуждают нас тому, чтобы больше ощутить праздник. Каждый из нас хочет вовлечься в этот праздник. То есть, и мы приглашаем каждого э, слушателя, каждого, кто сегодня там смотрит, чтобы перейти и пережить. Все-таки у нас э, не так много таких мероприятий для того, чтобы оно можно было где-то выбрать. То есть, я считаю, что это, как бы это единственное мероприятие, в данном случае, как минимум, в Одессе, в Страстную Пятницу. Так что добро пожаловать, пожалуйста, приходите, э, переживите это вместе с нами, перевоплотитесь, может быть, какого-то из жителей Иерусалима и посмотрите, как все было на самом деле 2000 лет назад. Я хочу поздравить с наступающим праздником, э, воскресенье Иисуса Христа. Я желаю, чтобы э, вот этот светлый праздник... Э, был также и внутри нашего сердца. Мы понимали, что это не только э, -то, какая-то еда за столом или просто вот с кем-то собраться, но что мы понимали, что в первую очередь мы говорим о смерти, воскресении Иисуса Христа, который дал нам жизнь, который является нашим Спасителем. Так что желаю, чтобы каждый пережил вот этот цвет внутри своего сердца, воскресение Иисуса Христа. Так что Божье благословение, ждем вас. Дякую, що завітали, що надихнули на таку подію і вам удачної постановки бажаю. І я нагадаю нашим телеглядачам, що в нашій студії сьогодні були Денис Сердеченко, керівник фонду Добрий Самарянин та Роман Медяник, один з головних героїв Пасхальної реконструкції.